День догорел на сфере той земли, где я искал путей и дней короче. Там сумерки лиловые легли, меня там нет. Тропой подземной ночи схожу, скользя уступом скользких скал. Знакомый ад глядит в пустые очи. Я на земле был брошен в яркий бал. И в диком танце масок и обличий забыл любовь и дружбу потерял. Где спутник мой? О, где ты, Беатриче? Иду один, утратив правый путь. В кругах подземных, как вели добычи, среди ужасов и мраков потонуть. Поток несет друзей и женщин трупы. Кое-где мелькнет молящий взор или грудь. Пощады вопль или возглас нежный скупо сорвется с уст. Здесь умерли слова. Здесь стянуто бессмысленно и тупо кольцом железной боли голова. И я, который пел когда-то нежно, отверженец, утративший права. Все к пропасти стремятся безнадежны, и я во след. Но вот в порыве скал над пеною потока белоснежной передо мною бесконечный зал. Сеть кактусов и роз благоухания, обрывки мрака в глубине зеркал. Далекий хутор, неясное мерцание, чуть золотит поверженный кумир. И душное спирается дыхание. Мне этот зал наполнил страшный мир, где я бродил слепой, как в дикой сказке, и где застиг меня последний пир. Там брошены зияющие маски, там старцем соблазненная жена, и наглый свет застал их в мерзкой ласке. Но залился переплет окна под утренним холодным поцелуем, и странно розовеет тишина. Сейчас в стране блаженной мы ночуем, лишь здесь бессилен наш земной обман. И я смотрю, предчувствием волнуем, вглубь зеркала сквозь утренний туман. Навстречу мне из паутины мрака выходит юноша, затянут стан. Увядшие розы цвет в петлице фрака, бледнее уст на лике мертвеца. На пальце знак таинственного брака. Сияет острый аметист кольца. И я смотрю с волнением непонятным в черты его отцветшего листа. Я вопрошаю голосом чуть внятным: скажи, за что томиться должен ты и по кругам скитаться невозвратным? Пришли в смятение тонкие черты. Сожженный рот глотает воздух жадно, и голос говорит из пустоты: узнай, я предан муке беспощадной за то, что был на горестной земле под тяжким игом страсти безотрадной. Едва наш город скроется во мгле, томим волной безумного напева. С печатью преступления на челе, как падшая, униженная дева, ищу забвенья в радостях вина. И пробил час карающего гнева. Из глубины невиданного сна сплеснулась, ослепила, засияла мной чудесная жена. В вечернем звоне хрупкого бокала, в тумане хмельном встретившись на миг с единственной, кто ласки презирала, я ликованье первое постиг. Я утопил ее в зеницах зоры. Я испустил свой первый страстный крик. Так этот миг настал, нежданно скорый.
и мрак был глух, и долгий вечер мглист, и странно встали в небе метеоры, но был в крови вот этот аметист. И пил я кровь из плеч благоуханных, и был напиток душен и смолист. Но не кляни повествований странных о том, как длился непонятный сон. Из бездн ночных и пропастей туманных к нам доносился погребальный звон. Язык огня гудел, свистя над нами, чтоб сжечь ненужность прерванных времен. И сомкнутых безмерными цепями нас некий вихрь увлек в подземный мир. Скованный навек глухими снами, дано ей чуять боль и помнить пир. Когда, что ночь к плечам ее атласным, тоскующий склоняется вампир. Но мой удел могу ли не звать ужасным? Едва холодный и больной рассвет исполнит ад сиянием безучастным. Из зала в зал иду свершать завет. Гоним тоскою страсти безначальной, так сострадай и помня, мой поэт. Я обречен в далеком мраке спальни, где спит она и дышит горячо. Склонясь над ней влюбленно и печально, вонзить свой перстень в белое плечо. Спасибо за внимание!